Автомобильные аварии, кражи, драки и похищения. Ежедневно в обзор камер Уфанет попадают десятки случаев. Ради безопасности и восстановления справедливости системой видеонаблюдения оснащают лифты, подъезды, дома, дворы и улицы. Каждую неделю мы показываем и анализируем записи с камер, чтобы вы могли видеть чужие ошибки, учиться и не повторять их. В Оренбурге поднялся сильный ветер, и развивающиеся события стали напоминать сцены из фильма «Катастрофы». Сначала порыв сорвал с места ограждение стройплощадки. Затем ветер поднял в воздух часть упавшего забора. Конструкция 2 раза перевернулась и рухнула на землю возле детской площадки, где играл ребенок. Казалось бы, все обошлось, но летающий забор привлек внимание другого мальчика. Тот встал на один из листов. В этот момент сильный порыв ветра вновь приподнял ограждение вместе с ребенком, а затем перевернулся и накрыл мальчика. На помощь ребенку бросился прохожий. Он поднял металлический лист, и мальчик смог самостоятельно выбраться. По всей видимости, серьезных травм он не получил. В Уфе в обзор камер Уфанет попало что-то мистическое. Над парковкой будто из воздуха появился белый летающий объект. Он сперва был крошечным, но с каждой секундой становился все больше и набирал скорость. За несколько мгновений летающая тарелка облетела всю парковку и пропала из поля зрения объектива. Видеозапись вызвала споры среди пользователей интернета. Одни считают, что это была оптическая иллюзия, другие уверены, что над машинами просто летал пакетик, а третьи и вовсе думают, что пришельцы искали место для парковки. В Нефтекамске в обзор камер Уфанет попал мотоциклист-терминатор. На кадрах видно, как к шлагбауму на большой скорости несется парень на железном коне. Логика подсказывает, что сейчас он остановится, но человек в шлеме не стал искать легких путей. Мотоциклист, как в лучших боевиках, таранит препятствия и спокойно уезжает, оставив соседей в недоумении. А на этих кадрах могла произойти трагедия. Неизвестные выбросили из окна уфимской многоэтажки цветочный горшок. Он упал перед подъездом, и через несколько мгновений входная дверь открылась, и оттуда вышла женщина. Ее спасли всего несколько секунд. Однако она не успела отойти от дома, как полетел второй горшок. Судя по кадрам, осколки долетели до женщины. Она отряхнула волосы и поспешила отойти от дома. Тем временем из окна полетели еще 2 горшка. Один из них упал на дорожку, другой на козырек. Как рассказали жители, цветы выбрасывали предположительно с 8-го этажа. Кто это делал, неизвестно. В Стерлитамаке Шкода Рапид останавливается на перекрестке, водитель спокойно ждет зеленого сигнала светофора. В этот момент сзади в автомобиль врезается Toyota RAV4. От удара чешская иномарка выкатывается на перекресток, а японская оказывается за ограждением. Как рассказали в ГИБДД по Башкирии, виновник аварии с места ДТП скрылся, а его машину увезли на спецстоянку. В Нефтекамске 2 мужчинам не понравилось, что возле их подъезда с кем-то разговаривает дворник. Один из них подозвал к себе работника ЖЭВО и ударил. Ага, понял. Сейчас бошку сломаем, что с тобой поговорить, понял, нет? Шакал. Ладно. Тебе не дано так с тобой разговаривать. Ладно. Кто по жизни, понял, нет? А? Ответ на вопрос, кто он по жизни, дворник дал сразу. Он достал перцовый баллончик и брызнул из него в лицо мужчинам. Те, получив вразумительное пояснение на свой вопрос, убежали. В Уфе 19-летняя девушка то ли захотела адреналина, то ли куда-то очень сильно торопилась. Она не стала дожидаться зеленого сигнала светофора и побежала на красный. Ей удалось успешно проскочить перед иномаркой, но на другой полосе девушку сбила отечественная легковушка. Как сообщили в ГИБДД по Уфе, пострадавшую госпитализировали в больницу с травмой ноги.
В Ишимбае местный житель, по всей видимости, перечитал Достоевского и вооружился топором. Он уверенно подошел к двери подъезда и обрушил на камеру умного домофона компании Уфанет град ударов. На кадрах видно, что камера немного покосилась, но снимать не перестала, что еще больше разозлило ишимбайского Раскольникова. И он продолжил нападение, громко ругаясь. Мужчина дернул за ручку двери и ушел восвояси. Как рассказали в МВД по Башкирии, полицейские разыскали человека с топором и доставили в отдел. Теперь его могут привлечь к ответственности за порчу чужого имущества. В Уфе водитель ВАЗа хотел сократить путь на развязке. Он проигнорировал знак «Поворот направо» и продолжил движение прямо через двойную сплошную линию. Автомобиль ускорился и влетел в бордюр. Как сообщили в ГИБДД по Уфе, в результате аварии никто не пострадал. Легковушка получила механические повреждения. Ее увезли на эвакуаторе. В Оренбурге на перекрестке столкнулись две отечественные легковушки. С самого момента аварии не видно, зато в обзор камеры попало, как ВАЗ 13-й модели от удара влетел в ограждение. Как сообщили в МВД по Оренбургской области, в ДТП никто не пострадал. Полицейские предварительно установили, что водитель «Лады Весты» при перестроении не уступил дорогу ВАЗу 13-й модели, в результате чего и произошло ДТП. Жители уфимской многоэтажки жалуются на непрошенных гостей. Средь бела дня в подъезд дома пришли мужчины, которые стали распивать спиртное, курить и даже стрелять из воображаемого пистолета. Жильцы надеются, что нарушители спокойствия с богатой фантазией, увидев себя на этом видео, перестанут устраивать посиделки в подъезде. В Оренбурге во дворе дома 17-летний юноша попросил закурить у двух школьников, но, получив отрицательный ответ, он ударил одного из них и пытался наброситься на второго, но тот успел отбежать. Затем молодой человек продолжил наносить удары первому ребенку. Школьнику пришлось в одиночку отбиваться от обидчика. Родители пострадавшего мальчика обратились в полицию. Он получил синяки и ссадины. Как сообщили в МВД по Оренбургской области, нападавший подросток состоит на учете в отделе по делам несовершеннолетних. Ранее он уже привлекался по статье «Побои». Если вы стали свидетелями каких-либо событий, запомните время и место и напишите нам. Мы постараемся найти этот момент на видео и показать. Также присылайте свои видео с камер наблюдения. Это был Видеодозор. Спонсор выпуска – компания Уфанет.